называется Артур. Меня зовут Артур. Зыков. Зыков. Komme aus Hombad-Meinberg, Lipperland. Я приехал из Липпаланд. Ich kam hierhin, weil meine Freundin hatte jetzt einen Kauder gemacht, die war so begeistert davon. Я приехал потому что сюда, потому что моя подруга прошла энкаунтер и была просто восхищена этим. Genau. Und die sagt, das musst du unbedingt miterleben, das ist eine Befreiung kriegst und das ist einfach der Wahnsinn. Она сказала, ты должен это пережить, ты получишь освобождение, это просто классно. Du wirst erfüllt und alles und da habe ich gesagt, ja, warum nicht? Ты будешь наполнен прекрасными чувствами, и я сказал, почему нет? Da habe ich gesagt, ja, wann ist denn der nächste? Я спросил, когда следующий? Zwei Monate sollte ich warten. Ich sage, geht's nicht schneller? Два месяца я должен был ждать, но я спросил, не можно ли быстрее? Ja, und dann, so habe ich euch gefunden. Итак, я нашел вас. Ja, ich hatte keine Vorurteile, ich bin einfach gekommen. У меня не было никаких предпочтений, да. Так. Okay, nicht ganz, nicht ganz. Nicht ganz. Okay, ich, sag, ich kam an, da kam ein Jugendlicher, sagt, wo er wohnen willst du denn? Ja, jetzt habe ich vergessen, wo wir hier sind. Und dann sagt er, ach, da in diesem Dorf, da leben ja nur 52 Leute, ne? Ich dachte, oh nein, wo fahre ich denn hin? Ja, приехал. Sprich mal ein bisschen lauter. Ja, hast du dann nach Polen приехал? Auf Deutsch, das geht. Also, ich bin hier mit dem Zug hingekommen. Ja, приехал nach Polen, сюда. Da habe ich hier meinen Kollegen getroffen. Ja, встретил Johannesen. Und noch so einen anderen Jungen. Еще другого. Er sagt, ja, wo willst du denn hin? Weil ich die ganze Zeit auf mein Zettel geguckt habe. И он спросил меня, куда ты хочешь, потому что я всегда смотрел на мой план. Und dann sage ich, ja, ich muss mit diesem Bus. Er sagt, ja, wohin denn? Ich habe es nicht vergessen. Я ему сказал, мне нужно этим автобусом ехать. Он всегда спрашивал, куда я еду. Я сказал, забудь. Я забыл, как называется. Ja, und dann hat wie gesagt, oh nein, fahr da nicht hin, da sind nur... И он мне сказал, не езжай туда, не езжай туда. Das ist ein Dorf mit 52 Einwohner. Это деревня, где 52 человека всего живут. Und ich dachte, oh nein, wo fahr ich denn da hin? И я подумал, тоже задумался, так почему я вообще туда еду? Ich bin morgens früh aus dem Bett losgefahren und was ist... Я рано утром встал. И выехал. Bin fast 7 Stunden gefahren und dann hierhin. Почти 7 часов ехал и еще сюда. In so ein Dorf, wo nur 52 Leute leben. Приехал в деревню, в глухую деревню, где всего лишь 52 человека живут. Ja, und dann dachte ich, ach, wird schon gut sein. Я подумал, ах, пронесет. Приехал. Приехал. Haben wir erstmal gegessen. Сначала мы поели. Ja, und dann habe ich meinen Lieblingsplatz gefunden, im Sofa. И потом я мой любимый место нашел на диване. Und ich hatte auch kein Problem damit. И у меня не было никаких проблем. Aber ich sag innerlich, die ganze Zeit hatte ich so eine Unruhe. Und но внутри было беспокойство. Und ich dachte, was ist denn los? Я думал, что происходит? Почему это раздражение внутри? Ja, und dann später wusste ich Bescheid, wieso das ist. И чуть позже я понял, почему это так. Weil ich voll mit Dämonen besessen war. Потому что был полон бесов и демонов. Mit Flüchen, die auf mich lagen. Проклятия, которые были на мне. Bei meiner Familie lagen. На моей семье. Jetzt gebrochen sind in Jesu Namen. Которые сейчас просто устранены во имя Иисуса. Я разрушен. Und ich empfehle jeden, hierhin zu kommen. Das ist einfach der Wahnsinn. Я просто рекомендую каждому приехать сюда. Это классно. Das zu erleben ist einfach Hammer. Это пережить просто классно. Ich sag, man fühlt sich gefühlte 10 Kilo leichter, sag ich mal so. Я чувствую сейчас себя на 10 килограмм легче. Obwohl man hier mehr isst. Хотя здесь больше едим. Ja, das war's. Ja, ich bin froh, dass ich hier war und habe auch lange darauf gewartet. Я очень рад, что я здесь сюда попал. Я очень долго ждал этого момента. Und, bin jetzt noch nicht so lang gläubig. Я еще совсем недавно как стал верующим. Ein Jahr jetzt ungefähr. Год примерно. Und,
bin froh, dass ich zu Gott gefunden habe. Я очень рад, что я смог найти Бога. Und habe das hier auch durch bekannte Leute erst kennengelernt. Davor wusste ich gar nicht, was Encounter ist. Я через знакомых узнал, что есть служение Encounter. До этого мне вообще даже в голову не приходило. Und habe dann gedacht, ja, da musst du hin. Подумал, мне нужно туда. Und mir wurde auch von jemandem vorgeschlagen, dass ich dahin gehen könnte, gehen sollte. И мне предложили, что я могу туда поехать, что я должен туда поехать. Und ja, habe dann sofort angerufen, mich informiert, mich angemeldet. И я сразу позвонил и зарегистрировался. Und ja. Lief, also hat mir gut gefallen, lief ganz lief. Also sehr, war sehr interessant, sehr. Мне очень понравилось, было интересно. Super Leute hier, nette Leute hier. Отличные люди, очень приветливые. Und ja. Was hast du bekommen, Jonas, hier? Ja, ich habe jetzt noch keine, also die Veränderung, die ich habe ich jetzt noch nicht bekommen, aber ich denke, das wird dann. Die изменения, которых я ожидал, я пока еще не вижу, но я верю, что они произойдут. Also ich bin von Natur aus eher ein ruhiger Mensch. Der eigentlich vor solchen Momenten flieht. Я по натуре тот человек, который от таких моментов, как сейчас происходит, я избегаю их. Aber für Gott mache ich das jetzt mal. Но для Бога я сделаю. Yeah! Also es ist so, dass ich eigentlich, solange ich denken kann, schon Gott suche. Это так, что я уже всю практически мою жизнь ищу Бога. Und in Momenten wie diesen hier heute, in такие моменты, как сегодня, merke ich, dass mich eigentlich schon lange gefunden hat. Я понимаю, что он меня уже давно нашел. Но ich vergesse es immer wieder. Но я забываю об этом часто. Ich war schon mal an dem Punkt, wo mich ein Mensch wachgerüttelt hat. Я уже был в таком состоянии, где просто меня человек разбудил. Ich habe die Kraft in meinem Gebet gemerkt. Я получил силу молитвы. Und dann bleibe ich stehen. Потом я остановился. Ich höre auf, Pfeile zu verschießen. Я перестал стрелять из лука. Und das ist mein Problem mein Leben lang schon. Это моя проблема уже практически всю жизнь. Jetzt bin ich wieder wach. И теперь я проснулся. Ich bin hier hingekommen, weil ich keine Motivation und ziellos war, wieder mal. Я сюда приехал, потому что у меня не было мотивации и не было цели. Und das habt ihr mir wiedergegeben. И вы мне это дали. Ich weiß, was ich zu tun habe. Я знаю, что мне теперь делать. Ob ich es tun werde. Буду ли я это делать? Das ist in Gottes Händen. Это в руках Бога. Ihr habt ein Fels, ihr habt euch selber. У вас скала, это вы. Ihr habt eine starke Gemeinde und очень сильная церковь. Sowas fehlt mir auch. И мне этого не хватает. Ich bin ein Thomas. Я Фома. Ich bin einer, der sehen muss. Я один из тех, кто должен видеть. Ich muss einen Menschen vor mir sehen, der mir zeigt eine bestimmte Richtung. Мне нужен наставник, который показывает мне путь. Und dem folge ich bedingungslos. И я ему безусловно буду за ним следовать. Wenn er mich überzeugt. Если он меня убедит в этом. Ich bin sehr kritisch mit den Dingen. Я критически отношусь к этим вещам. Ich gucke, was ihr hier macht. Я вот смотрел за каждым вашим движением, что вы делаете.
und frage mich, ist das echt? И спрашивал себя, правда ли это? На самом деле это реальность? Was mich überzeugt? Что меня убедило? Das seid ihr. Это вы. Weil wenn ihr daran glaubt, если вы этому верите, kann ich das auch. Тогда я могу это тоже. Meine Frau kommt hier auch noch hin. Моя жена тоже сюда приедет. Alleine bin ich zu schwach. Один я слишком слаб. Amen. Со мной здесь, конечно, очень много происходило очень много всего. Я помню даже, единственное, что я помню, что я думаю, сейчас я чуть-чуть поднимусь. И быстро уползу домой отсюда. Сил больше нет, не могу. Тут меня осеняет, что я не в Израиле, а в Германии. И я, короче, сдалась до конца, все, пойду до конца. Пускай, не знаю, здесь умру или что со мной произойдет. Ну, вот такое было. А самое главное, хочу сказать, что я всегда смотрю на людей, мне неинтересно их не уши. Это я всегда смотрю в глаза людям, мне всегда чувствовать в глаза, прямо смотреть. Я когда уезжала сюда, у меня дочь, она рисует. И она постоянно рисовала глаза красивые, но у них ничего не было. Я всегда так смотрела, говорю, Олеська, говорю, ну что ты там ничего, ну такие пустые глаза, да? И когда это уже вот сейчас стали говорить, получилось, что... И когда за меня молились, да, и надо мной были такие огромные глаза. Я еще вчера рассказывала, говорю, хотела посмотреть на твои глаза. Ну, не видела в интернете никогда глаз, я всегда ищу глаза смотреть. А тут, говорю, такие огромные. Сегодня я смотрю, у вас глаза там не такие огромные, как я видела. Я просто поняла, что это просто Иисус показывал мне свои глаза. И когда... молилась, ты за меня, да? Эти глаза, они были вот такие вот. И я вижу пламя из одного глаза, второй глаз, да, два. И вот этот огонь, он вошел в мое сердце. И так жух, пламя. И я аж такая, ух. И я даже это, честно сказать, нарисовала. И я привезу своей дочери и расскажу про Божьи глаза. Вот у меня, конечно, много происходило, много что есть рассказать, но больше всего то, что глаза Иисуса увидеть, это с огнем, с пламенем, и оно прошло тебе по всему сердцу, выжгло что-то ненужное и зажгло новое. Вся слава Ему. Спасибо вам большое. Я из Израиля. Звать меня Евгений, фамилия моя Кравцов. Я уже прошел по жизни большой этап в вере, но всегда чего-то вот не хватало, чего-то не получалось, были какие-то разочарования, во многом будем так говорить, и всегда хотелось чего-то нового. И вот новое то, что я хотел увидеть, я получил. Я получил не только встречу Бога, с Богом, я получил семью, родственные души, теплые, родные такие, прекрасное взаимопонимание, добрые отношения. Это не отношения просто людей, это отношения братьев и сестер. В любви, потому что Бог есть любовь. И это очень здорово. Это ничего не может заменить. И ничто не может так согреть, как это именно братская такая любовь. И это здорово, это прекрасно. И отсюда идет познавание и понимание Господа. Отсюда, от проявления ваших чувств к нам. И наших чувств к вам идет проявление Господа. Его вся красота, Его вся сила, Его вся мощь. И каждый получает то,
что ему предназначил Господь. Я верю, что если не сегодня, то завтра, послезавтра, каждый встретится с тем, что он изменился, что он получил от Господа второе рождение. И это имеет очень большое значение. Я, знаете, вот вспоминаю такого писателя Джером Ка Джером. А когда вор забрался в квартиру и решил ограбить одного человека. Ну, и когда он с ним встретился, они разговорились, и у одного радикулит, и у другого радикулит. И они стали такие родные и близкие, что ему уже не захотелось никого грабить, воровать и все. Вот это говорит о том, что когда близкие родственные души, соприкасаясь, они наполняют друг друга. И я счастлив от встречи с вами. Я благодарю Господа за эту встречу. Я думаю, мы вместе будем одной семьей. И не на один день, не на два дня, а на годы. И будем едины в Господе. И будем Его прославлять с любовью. И будем радоваться нашим встречам. Аминь. Меня зовут Володя Колька, я, в принципе, я приехал на этот энкаунтер, это второй энкаунтер у меня, в моей жизни. На первый энкаунтер я приехал в Манхайм, я не был подготовлен. Я, в принципе, я знал, что Бог есть, что Он есть, что есть Иисус Христос, что Он отдал свою жизнь за людей, но я ни в какой доминации не было, никакой церкви я в то время не был. И на первом энкаунтере я шел с таким вопросом, да или нет. Но я получил там, вот брат, который переводит, он как раз был там. Он знает, что я там получил большое благословение от Бога. И я действительно там получил благословение. И я решил приехать сюда, на этот кафедр, на второй, чтобы еще больше духовно подкрепиться. Я действительно здесь, я получил здесь исцеление, я получил духовное подкрепление, и я уверен, что я могу теперь справиться с теми проблемами, которые возникнут в моем жизненном пути, справиться с теми препятствиями. И вместе с Иисусом, вместе с Богом я смогу дойти до конца, до финиша, до своей цели. Получить вечную жизнь вместе с Богом и получить спасение на небесах. Аминь. Я Колькина. Мы из Баварии. Я хотела сказать, что у меня тоже второй энкаунтер, но первый, как и мой муж, я была не готова. Было много сомнений, и потому что я с детства верующий человек, я много искала. И на первый энкаунтер я приехала тоже с большими сомнениями, но действительно это все победило. Во мне я перестала во многом сомневаться, и от многого я смогла избавиться, но не до конца. И приехав сюда, с такой целью до конца избавиться от своих демонов, от своих негативных мыслей и прочее, я это получила. И слава Богу. После первого энкаунтера я получила много исцелений. И после этого энкаунтера я приеду домой и тоже получу исцеление. Я знаю, что оно уже идет. И от многих таблеток, которые у меня еще есть, я избавлюсь. Благодарю Бога. Да. Меня зовут Марина Копылова. Я из Израиля, из Стражи Сиона. У нас просто благодарна Богу. Я полгода назад только пришла в эту семью.
которую Бог мне дал, и нас готовили на энкаунтер как спецназ. И на при-энкаунтере пастор задал вопрос нам, с какими целями вы едете. И я считала, что я еду с правильными целями, с правильными мотивами, и была горда собой. Но буквально за неделю до вылета нашего сюда я просто... Прямо на работе Господь просто проговорил, не то, что проговорил, я просто получила то, что я еду с неправильными мотивами. И то, что я поняла, единственное, что мне нужно с энкаунтера, это встреча с Отцом, встреча с Богом. И я просто так и помолилась: Господь, я хочу встретиться только с Тобой. Если Ты захочешь, Ты дашь, и все остальное, о чем я просила. Я просто благодарна Ему, потому что через каждое ваше свидетельство, через все, что здесь происходило, через каждого из вас, просто Господь, Он встретился со мной, Он являл свою милость, Он открывался все сильнее и сильнее. И я благодарна Ему. И просто люди, которые меня не знают, просто все, что вы говорили, это было подтверждение того, что Бог говорил в мое сердце. Я просто благодарна Ему за то, что я здесь, и за то, что Он есть в моей жизни, за ту встречу, которую Он мне подарил. Меня зовут Шмелин Нинель, я из Израиля. Я хочу сказать, что... Да, готовились тоже из Стражи Сиона. Готовились, ожидания были... Ну, такие, что-то непонятного, неизведанного еще. И когда я приехала сюда и ступила на порог этого дома, я буквально полностью, я как окаменела. Меня не пробивали ни молитвы, ни вот эти... то, что мы проходили, покаяние. Я вообще думала, что я, честно говоря, я так подумала, что я не по зубам, даже здесь. Ну, к концу уже вчерашнего вечера, ну, вот этот вот айсберг такой ледяной, непробиваемый, попал какой-то лучик света, и он началась такая капель. И утром я сегодня поняла, что я получила очень много боли, и что я ее не смогу просто унести. Хорошо. Это откровение. Ну, короче, я не плакала все эти три дня. Вот. Но... Ну, я думаю, Господь будет это дозировать, чтобы я вынесла. И это как виноградная лоза, в которой началось обрезание. Но единственное, я прошу силы у Господа, чтобы это все пройти. Алло, мама, Себастьян Зин, Шкомос Нейфакур. Добрый день, меня зовут Себастьян, я из около Франкфурта приехал.
Ich bin sehr, sehr froh, dass ich hier war. Я очень рад, что я mein смог побывать здесь. Weltbild hat sich komplett verändert. Мое сердце изменено, и мое осознание мира также. Ich bin seit ungefähr 2 Jahren gläubig. Я с 2 лет примерно верующий. Aber ich bin ganz, ganz langsam vorangekommen. Immer hat sich irgendwas dazwischen gedrängt. Я очень медленно продвигался в моей вере и всегда что-то препятствовало. Alles hat sich wiederholt. Arbeit, schlafen, dann machst du einen Schwachsinn. Много, много повторялось на работе. Dann betest du einmal am Tag und gehst schlafen. Помолишься 2 раза и просто идешь спать. Und ich habe gemerkt, das ist nicht richtig so. Da fehlt was. Da fehlt was sehr, sehr Wichtiges. Я понимал, что это неправильно, что чего-то очень важного не хватает. Aber ich habe lange Zeit nicht gemerkt, wie ich das erreichen kann. Wie komme ich dahin? Но я не понимал, что мне нужно делать, чтобы к этому прийти, чтобы это получить. Und seit ich hier bin, habe ich viele Informationen bekommen. Ich habe sehr viele Gefühlserlebnisse gehabt und dafür danke ich Gott. Und с того момента, как сюда приехал, я получил просто много информации, получил много чувств, и я рад и благодарю Бога. Und jetzt habe ich ein Ziel und jetzt weiß ich, wo es lang geht. У меня теперь появилась цель, и я знаю, каким путем мне идти. Und zusammen mit Jesus werde ich das auf jeden Fall schaffen. И вместе с Иисусом. Amen. Я Amen. Моя поездка на Encounter, она была осознанная. Я очень ожидала этой встречи, это долгожданная встреча. Она была очень необходима, потому что я ощущала, что какие-то тупики жизненные возникали, и существовали какие-то твердыни, преграды, Я чувствовала, что мне нужно получить свободу в определенных сферах моей жизни. И это действительно произошло здесь, на Encounter'е. Здесь реально атмосфера присутствия Божьего. Здесь Господь касался, освобождал. И также я получила исцеление. Но то, что реально я сразу могла почувствовать это... дыхание, то есть мне трудно было, периодически трудно было дышать носом, но сосуды были немножко опухшие, трудно было дышать. И когда Алексей стал говорить, что сейчас идет исцеление, вдруг сразу нос задышал. Вот, и дальше он, в принципе... как по моему списку, то, что я писала, что я хочу получить, это действительно все было провозглашено. И я благодарю Бога за эту команду победителей, которая служила нам. Это действительно для меня это огромное благословение. И, в общем-то, мои ожидания, нам раздали здесь анкеты, где... мы должны были написать цель, с которой мы приехали. Я написала несколько пунктов, и настолько все было... то есть этот Encounter проводил Господь, потому что все было по пунктам, как я писала. Само служение Encounter, оно все было по пунктам, как бы ответы на мои ожидания, мои молитвы, мои просьбы, мои... Слава Иисусу! Здравствуйте, меня зовут Одая Крачец, Израиль, стража Сиона. У меня тоже встреча была долгожданная, трепетная, осознанная. Была подготовка интенсивная на протяжении более года. Честно, все, что я записала до этого, я все получила, включая языки. Сегодня утром я проснулась, утром, это ночь. И я слышала, что кто-то молится, то, что ты мне вчера сказала, повторяй за мной. Я вчера не могла это повторять, потому что это все был иврит. Мясо для Сары, мясо для Ширы. На иврите. Я проснулась от того, что кто-то молится.
молится. Я открыла глаза, и, ну, все спят, 4 утра. Я пошла, я извиняюсь очень сильно, ну, это правда. Я пошла на места специального предназначения для думы. Там лучше думается. И просто Господь начал говорить, отключай свою переводилку, это не иврит, это языки ангельские. Я вышла, естественно, все это уже высказалось. И сегодня, когда мы молились, уже новое пошло. Вот, а насчет дыхания. Я не знаю, стул у нас что ли такой. Я сегодня проснулась с тем, что у меня только то, что не дышало, то и дышало. Ну, ноздря правая. Колено я еще не проверяла, левое. Но я потом вам обязательно сообщу. Была встреча с Иисусом. От сердца к сердцу, соприкосновение. Ну, я еще должна это получить дальше. Осмысление. Ну, короче говоря, у меня как всегда все через мозг. Вот. Ну, Господь работает. И я просила увидеть его глаза, просто увидеть глаза. И я их увидела. Все, аллилуйя, спасибо вам большое. Меня зовут Эмилия Вал. Я живу в Германии, в городе Липштадт. Я услышала фон ден Каутер от одного человека. И мы сразу с моим мужем решили это сделать, потому что у нас много зависимостей. И я это думаю, что в переводе Ценкаута это освобождение. Но маэстра позвонила, сразу были места, она нас тут ангебильдет, дойчер, und, ну вот мы приехали. Перед приездом мы с моим мужем так ругались, А перед приездом что-то мы ругались, как не знаю что. А я сказала черту, говорю, ты оставь меня в покое, меня и мужа. Я все равно поеду, все равно. Ты меня не остановишь. И потом было руя, было спокойствие. Мы ему на пути сюда, чуть у нас авария не случилась, но Бог нас сохранил. Мы благополучно сюда приехали. Я, Алина и Инга Ком. Ну, что я тут чувствую, я освободилась от всех проклятий, что как ребенок этой моей фамилии было, что я уже замужем от снов, от мужа, от себя самой, что я себя проклинала много, всегда с собой была недовольная. Это Бог меня освободил. У меня такое чувство, что, вот как Алина сказала, что 10 килограмм легче сделалось. Мои болячки, ну, не могу еще ничего сказать, но я думаю, что Бог меня вылечит. И истовай. И я, что я заметила, что вы очень сильная команда. Что это все ихт, что это как, все настоящее. Я это чувствовала, вашу настоящую любовь, когда мы обнимались, что вы это делаете от души, чтобы нам помочь. Я очень благодарна тому человеку и Иисусу, что он нас с моим мужем сюда привел. И что мы хава зовасели, восвеним лим гзейн хаун. И слава Иисусу, и спасибо вам большое. И Александр был, ну, как вы уже слышали, я нам не сказал, на НКАУ приехали мы. Ну, моя цель была не так исцеление, как получить энергию и заряд такой, чтобы, так, чтобы я ближе к Богу был, чтобы я Иисуса почувствовал, что я, он со мной всегда. И я его почувствовал здесь. Я не знаю, мне слезы давят. Это, конечно, не знаю, плохо или хорошо, но я думаю, что я все получил. Я получил большую энергию, заряд большой энергии. Во мне сейчас вообще все кипит. Я не знаю даже свои эмоции, как выразить, но они выходят как-то.
И я благодарен команде. Команда, конечно, хорошая, крепкая. Своим братьям и сестрам. Я их тоже приобрел. Расширил свой круг. И они мне много помогли. Спасибо вам всем. И Богу за то, что он меня сюда на НКО привез. Я Константин Крайк. Я из Лаги Липы, это Остисвали Липы. Моя цель была НКО, я услышал первый раз от нашего брата из Гемайда. Он это проходил, и это видно было в его жизни, как он все ведет. Я сначала не знал даже слова «инкаут», что это такое. Потом он сказал «встреча с Богом». Эта цель была мне – встреча с Богом. Потому что как Гемайда, у нас молодая Гемайда, и все, что сегодня в окнах здесь говорили, то мы проповедуют у нас и все это. А все равно у меня как-то скопилось много знаний в голове, а до сердца она не доходит. И я здесь, что сколько я, кажется, все те же мои грехи, которые я здесь, давно я их тоже Богу отнес, и с кем я грешил, и все это сделал. А вот все равно они как-то вспоминались еще всегда. И что я сегодня, я понял, что я все-таки освободился от всего этого. И хотя я физическое исцеление я не был, у меня много болячек, но я уверен, что это все придет, и что я духовное исцеление получил. И я спасибо большое этой команде, что действительно это мне вот это обнимание и все, мне даже это не новое, и я чувствую это. Потому что мы в Гемайде постоянно живем это. И я чувствую, что это эхт, настоящее, да. Спасибо вам за все. Меня зовут Дамир. Я приехал из Франкфурта. Был на энкаунтере в Маннхайме, теперь я в Вюрцбурге. Also in dem Sinne ist jetzt nicht viel passiert wie letztes Mal. Letztes Mal war es ziemlich heftig. Больше не произошло, чем в первый раз. Потому что первый раз было намного мощнее для меня лично. Ja. Meine Fans, die mich verfolgen, die haben es bestimmt gesehen. Те, кто меня знает, они, скорее всего, наблюдают за мной и видели уже все мои свидетельства. Und aus dem Grund habe ich jetzt hier in dem Sinne nicht viel bekommen, sondern es ist einfach eine Bestätigung gewesen, dass ich auf dem richtigen Weg bin und so weitermachen soll und noch stärker als vorher. Ne? Я, в принципе, здесь не получил ничего нового, но для меня подтверждение во многих вещах, в чем я уже находился, и просто помощь и сила, чтобы двигаться дальше. Im Endeffekt, ich habe hier normal Heilung erlebt, auch für mein Knie und... Я пережил исцеление моего колена. Und, wie gesagt, ansonsten ist wichtig, die Bestätigung, dann noch mehr Kraft erhalten. Gut, es wurden auch noch ein paar Kakerlaken entfernt. Ja, очень важно, что я получил силу, и много тараканов ушло опять. Ich habe mich geändert in den letzten Monaten. Я изменился за последние месяца. Sehr zum Negativen. В негативную сторону. Ich bin von meinem Weg abgekommen. Я заблудился и сошел с пути. Ich habe Dinge gemacht, die nichts mit Christsein zu tun haben. Я делал вещи, которые с христианами ничего общего не имеют. Und so habe ich diese Portale geöffnet. И, соответственно, открыл двери для демонического мира. Durch Menschen, durch meine Einstellung. Und all das через мое мышление, через людей. Kam eins nach dem anderen. So, und am Ende stand ich hier und wusste, dass ich ganz einfach befreit werden muss. И в итоге я оказался здесь и понимал, что мне просто нужно очистить свой разум, свою жизнь. Das ist passiert. Gestern war der Befreiungstag, ja? Это произошло. Это было вчера, в пятницу. Ich bin heute Morgen aufgestanden und es ist so, als ob Jesus neben mir im Bett gelegen hätte, ja? Я сегодня утром проснулся и было такое ощущение, что Иисус лежит рядом со мной в кровати. Und das ist einfach das, wo ich sage, es ist wundervoll. Man hat einfach dieses geile Gefühl konstant, ja? И это просто прекрасно, ощущать Иисуса рядом с тобой. Und was versuchst du damit zu sagen? Что я хочу сказать? Hört einfach darauf, weil wir sind so verseucht von der Welt, ja. Мы настолько заражены миром.
speziell jetzt viele Leute, mit denen ich auch Kontakt habe. Многие люди, которые я знаю, они реально заражены этим миром. Warum sage ich das? Weil ich bemerkt habe, dass ich mich genauso verhalten habe und dann bin ich vom Weg abgekommen. Почему я говорю? Потому что я также заразился и просто сошел с пути, который показывал мне Иисус. Und ich bin nicht gerade schwach, das wisst ihr, ja? Also ich kämpfe dann dagegen und die meisten sind ja noch rausgegangen. Ja? И вы знаете меня, я такой человек, я борюсь за то, что мне показывает Бог. Und deswegen ich würde jetzt am liebsten sagen, das ist das letzte Mal, dass ich das sage. И я бы хотел сказать от всего сердца, что это последний раз было, что я это сделал. Aber ich kenne mich, ich gebe sowieso nicht auf. Но я знаю, что я никогда не сложу руки. So, und deswegen kann ich euch mal wieder nur ans Herz legen, bitte kommt zum Encounter. И просто от всего сердца я вас прошу, приедьте на это служение Encounter. Weil wie gesagt, man, hier ist Gott, er ist hier, weil Бог. Ganz einfach seine Kinder hier sind, seine wahren Kinder. Seine wahren Kinder sind hier. Здесь его настоящие дети.